Деревянная миска. Один старик переехал жить к сыну с невесткой и четырехлетним внуком. У него уже тряслись руки, стало туманным зрение, и шагал он неуверенно. Вся семья обедала за одним столом, и дрожащие руки, больной взгляд старика, превращали трапезу в тяжелую для других процедуру. Пища вываливалась из его ложки на пол а когда он пытался брать стакан, молоко проливалось на скатерть. Сын и его жена устали от этого. «Мы должны придумать что-то. Надо что-то делать со стариком», — сказал сын. «Хватит, достаточно». Он разливает молоко, шумит за столом и роняет еду на пол. Так супруги решили поставить один маленький столик в углу столовой. Там старик ел один пока остальные члены семьи наслаждались своей трапезой. Так как он разбил одну или две тарелки, его еду ему подавали в деревянной миске. Муж с женой изредка поглядывали в сторону старика и могли увидеть слезы в его глазах, пока он сидел один за столиком. Между тем единственными словами, которые они адресовали к старику, были холодные напоминания о том, что надо быть внимательным каждый раз, когда у него выпадала вилка или еда. Четырехлетний внук наблюдал все это в полном молчании. Как-то вечером перед ужином отец мальчика заметил, что его сын играет на полу с кусками дерева. Глядя на ребенка с нежностью, он спросил, что ты делаешь? С такой же нежностью мальчуган ответил, «Ах, я делаю одну миску для тебя, а другую для мамы, чтобы, когда я вырасту, Выкушали из них. Он улыбнулся и продолжил свое занятие. Слова ребенка поразили родителей. Они не могли ничего произнести. Слезы текли по их щекам. И хотя они не обменялись ни словом, оба знали, что делать. Этим же вечером сын старика бережно взял отца за руку и проводил до стола, за которым собралась вся семья. До конца своих дней... Дедушка занимал свое место за общим столом. И больше никогда в жизни ни у сына, ни у его жены не вызывало негодования, когда падала вилка, разливалось молоко или пачкалась скатерть. Независимо от того, в каких отношениях ты был с родителями, будешь скучать, когда они перестанут быть с тобой. Помни об этом.